Учебный полигон танковых войск. Мы собрались на природу. У нас сегодня уже 25 ноября. Танкодром вот написано. Вот здесь, оказывается, танкодром вот здесь. Испытания. На танках вот здесь катаются. Учения проходят на Кстати, танках. у нас в классе Мы выехали в классе там на улице поход. на озеро со своей компанией квадроциклистов. Впереди едет вот дядя Витя со своим квадроциклом. Только у него вот осталось, раньше у нас группа была большая, 20 человек. У всех были квадроциклы, было хобби такое наше. Мы катали вместе. Теперь вот остался, можно сказать, только у дяди Вити. Ему 61 год, но активный пользователь мототехники. Буквально отъехали от Алматы километров 20 и уже вот казахстанские просторы, степи начинаются. Ни одного дерева нет. Вот такая казахская степь. Что направо, что налево. А мы едем на озеро. Сейчас увидите, какая там красота. Уже, можно сказать, глубокая осень. По ночам минусовая температура. Зеленая степь. Пеликаны сидят на озере. Нет, или лебеди сидят. Пеликаны эти. Пеликаны. Видно, не видно, не знаю. Вон белые пеликаны сидят. Бараны все бегут. Вот сюда смотрите. Вон на дорогу, они все пальцы проявят. Бегают. Барашки пасутся. Они бараны. Баласки. Нет. А я думала, они только... Сколько много, да? А я думала, они только белые. О, смотрите, там козлик. Козлики, барашки. Вот это озеро потихоньку сохнет. Здесь, видишь, дорогу залило. Будем купаться. Нет. Как мы будем проезжать здесь? Ведет нас дядя Витя. Потому что он самый умный. Что там провалилось? Там залило, оказывается. Вот, приехали. Озеро, куда мы все время приезжали на квадроциклах. О, что здесь? А мышь какой? Да, здесь красивое место. Видишь, лужайка такая, деревья есть. Чисто. А еще что надо? Зеленое. Везде мы. А? На той стороне везде. Нет, вообще наше здесь же место. Мы сейчас будем играть в свои мячики. Наше место здесь. Ну, папа, мы сейчас будем играть в мячик на озеро. Не, а Димасики? Всем привет. Приехали вот на озеро с нашей семьей. Вот такие красивые места. Сзади вот озеро. Вот. Приехали на небольшой вот такой пикничок. Папа, ты коврик взял? Не знаю. Давайте играть. Вот.
Раскладываемся. Аренор, принимай пас. Пасуй! Импровизированная кухня вот у нас. Ну, в прицепе вот так. Поставили казанчик и будем тушенку с макаронами. Макароны с тушенкой. Вот лучок закинули. Уже жарится. Так, закинули вот чеснок, порезали. И вот наша тушеночка. Фирма Кублеевская. Две закинем и потом макарошки бросим. А дядя Витя вот дрова везет. Сейчас будем костер жечь. Всем привет! Мы сегодня пришли на пикник. Сейчас папа будет разжигать костер. Алинур, я не могу. Вот папа. Здорово, Дима. Разожгли костерчик вот такой. Будем греться. Сухих дров вот набрали. Папа, печка зато не нужна. Да нет, девочки шашлык хотят. Капец дерево, ждем, блин. Нифига себе у тебя задний ход камеры. У тебя камера конкретная, знаешь? Хай, хай. Маськян вот шашлык жарит. Да-да. Молодец. Для всех любителей шашлыка делает шашлык. Сейчас самое главное смазать. Все. Был готов на машину сесть. О, хохол сколько шашлыка приводит. А? Нет, О. давай. Дима, Что там, комментируйте. это грибочки, это баранина, печень, крылышки. Вы что, ночевать остаетесь? Грибы, да? Когда да. Нет, да? Дай-ка эти печень даже да. Да, он не подписал. Печень дай-ка, пожалуйста. Вообще не вопрос. О, У него, смотри, камера заднего хода какая. С Бентли снял. Не успел на Бентли прокатиться, уже камеру снял. когда шашлык, брат, будет?
Почем шашлык? О, подходи на рассвоборот. Подушки. Подрежки. Потрешки. Чтобы этот недооценивал. Он больше будет гореть. Пацаны на квадрике катаются. Даже это что за аппарат вот этот? Это самогонный аппарат. Грыл. А, гриль аппарат, ничего себе уже. Смотри. Ну-ка, Вова, открой. Ё-моё, блин. Шкварчит. Ничего себе, что там готовит, Сашка? Сегодняшний наш выезд вот такой. С детьми. Дети в футбол играют. О. О. Юнас! Вот такой сегодняшний наш выезд. А, это камера? Пацаны дрова готовят. Девчонки семечки щелкают. О, Масикян зажигает. Еще это. Цап-цапы, цап-цапы. Цап-цапы. Я только палочки. А вот независимые наблюдатели. Мы это подсказываем, поддуваем там. Вот эти две палки, они вип-палки. Понял, да? Одна Зайкина. Да. Эскимос. А вот хозяин гриля подошел. Это же бамбук. Хозяин гриля подошел. О, колдует. Колдует он, колдует. Он колдует, ё-моё. Что мы никто не видели. Но все видит. О. О. А, это... Шаман подошел. Шаман. Айда, колдуй. Шаман подошел. Шаман. Салам алейкум, Адяра Гудура идет. Сашка колдует вот он. Жарим, парим, мы ваяем. Давай, иди, я сейчас подойду, я сейчас. Я Подожди, я вот пошли быстро. Все, пошли. Вот справа, подли, вот, все, пошли. Пошли быстро. Какие чай? Ты что-то на диете или ты беременна? На диете беременная. Масикян вот тоже колдует. Макс, из чего шашлык, расскажи. Ой, это у нас из бараньи печена. Печна мешна. Это курица. Ну что ты болтаешь, это в Это- сале просто сосиски. Это барашка. Горит. Угля у нас вот так мана. Ох, какая камера мощная. Раз, подходи на раз свой город, 300 тенге пачка мед. Надо идти, это мое палка. Нет, 300 мало, да, сказал? Еще Таких сколько? цен давным-давно нету. 300. Тебе, дядь Витя, 700 надо отдать. Тебе еще... Как у тракториста. 300 как у тракториста. Вот такая наша сегодня дружная компания. Это пишется для истории. Лет через 5-10 посмотрим и только порадуемся. Ой, на юбилей, да? Да, вот завтра у Макса будет 50, сейчас ему 41. Через 9 лет. Через 9 лет ему 50 будет. И ему покажем тогда, вот как он шашлык жарил. 41. Не, вилками. А в 55 мне дети квадроцикл подарят. А Сашка вот тоже
40. А мне когда 30 Мясо, будет, мясо жарит. Хотела потихоньку. Хотите прилечь на наш ковер? Ковер-самолет. Очень вкусная заставка. Дети. С камыша пух делают. Эй, курица кто будет? Блядь, Амир, ну капец, у меня сердце кровью обливается просто. На задней камеру не снимай. Какую вода делать, туалет хочешь, да? Да. Давай, дядя, кто курицу хочет? Эй, назад пошел. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя, я до луны И обратно. Красивая история. И между нами все так невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя, я до луны И обратно. растопили в сердце лед. И во мне теперь живет. Все похавали, Всем привет! Я очень рада всех видеть. Мы собираемся редко, но метко. Всегда друг друга рады видеть. Дай Аллах так дальше собираться. Всех люблю, целую. Всем большой привет, всех рада видеть. Пускай будет такая у нас осень до весны. Не надо ни холода, ни зимы, и будем почаще собираться. Всех рада видеть. Всем привет! YouTube канал. Как называется? Ермек Эльмира. Привет. Всем привет от нашей веселой компании большой. Конечно, здесь собралась какая-то третья часть из всей нашей большой компании. На самом деле мы, наверное, давно не собирались. У всех детки подросли. Так всех приятно увидеть, поделиться своими последними новостями, языками почесали. Так что давайте за нас, чтобы мы не старели, чтобы мы только веселились, чтобы мы друг по другу только скучали. Вообще, как вам сегодняшний вот вечер, выезд наш сегодня? Валю? Ой, вообще шикардосный. Стефания Сергеевна, вы старенький, я понимаю, да, что да. у вас. Стефания. Я просто иногда Валя ее называю, а так у нее по-новому, по паспорту Стефания. Да. Вы верно все говорите. Ну, В вообще, точку попали. я думаю, все сегодня супер, да? Вообще огонь. Да. Как вам сегодняшний выезд? Классно, супер. Супер. Ну, все самое главное. Конечно. Давай, Ольга, ты вот сама пару слов. Ты действительно один из активных, дядя Витя, действительно один из активных пользователей Дядя Витя очень активный. квадротехники, а ты его боевая подруга, можно сказать. Пару слов. Ну, хочу, чтобы вы не духом не старели. Ну, вот так вот. Всем сразу рассказали, что старшая мамочка. Средняя такая мамочка. Попу не показываем, конечно. Но всегда весело, всегда душевно.
Жаль, не с всем составом все-таки сегодня мы собрались, Да, но это достаточно все равно как бы, такая наша душевная, веселая компашка. Всех люблю, всех целую, всех рада видеть. Чтобы она реагировала. Нет, она все уже реагирует. Вот действительно, собрались самые-самые такие, да, вот у нас группа 20-30 человек, но сегодня нас 10 человек, 10-15% собрались, ну 20, да, дядя Вить? И вот самые-самые близкие, вот Сашка, Вова есть, дядя Витя, и вот действительно дети собрались. Сегодня мы в 2017 году познакомились друг с другом. А сегодня вот смотрим на наших детей. Кто-то уже стал выше даже. Вот Сашкин сын вот больше него уже Выше ростом. меня Да? остался. Выше него ростом. Ярлашка, например, тоже уже почти со мной наравне. Вовиного сына смотрим, Никитка. У него уже машина есть. Он уже как сын Эдиты Пьехи, как будто. Вот, внук, Стас блин. Пьеха. Стас Пьеха. Не, мы все равно старшего как-то, он же младшего. Младший был вот такой. Да. Сколько это там? Вроде мы друг на друга смотрим, ничего не поменялось. А смотрим на детей, а дети действительно, смотришь на детей и понимаешь, что время летит без оглядки. Поэтому, Сашка, давай пару слов 13 года. для наших группы, для нас всех. Раз. Можешь говорить, она не раз не делает. Че ты, блядь? Она там все равно эхо не будет. Короче. Через 5-10 лет, когда твой сын... Это семечный. Тогда Жей, да? Да, Жей. Короче, всем салам алейкум. Сегодня какой год? 23-й год. 25 ноября. 25 ноября. 23-й год. Мы собрались, как и ранее, здесь, на этой поляне. Да. Я вас знаю уже 5 лет. Для своих. И очень сильно счастлив. Вот, и вообще не трогай это вообще. Давай, пару слов для будущего. Это В общем, для будущего. дети наши, вот кайфуйте так, как мы кайфуем. Мы здесь 5 лет друг друга знаем. Больше. Я вообще новенький в этом городе, в этом регионе. Я очень счастлив видеть всех сегодня. Спустя столько лет квадротема уже устала, на диванах уже все залегли. Но мы кайфуем, мы встречаемся, отдыхаем, семьями дружим. И сейчас хохлубани пойдем на халяву. Дети из пуха сделали дорожку. Белую, как снег. Мы не зажигаем. Просто я хочу показать, что она такая белая. Мы сами делаем. Губы сладкие, как мед, растопили в сердце лед, и во мне теперь живет любовь. До рассвета полчаса, пробуждаюсь ото сна, и в душе моей весна проснулась вновь. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя, я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя, я до луны и обратно. Твои райские глаза, словно птицы в небесах. Я лечу за ними сам по небу. Я в тебя одну влюблен, этим чувством окрылен. А может это просто сон, но только наяву. Красивая история, между нами все невероятно.
тебя я до луны и обратно. История, и между нами все, но так невероятно красивая. Ты судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Губы сладкие, как мед, растопили в сердце лед, и во мне теперь живет любовь. Вечер без приключений не вечер. Масикян по вот этим колдоебинам пробил картер. И Сашка Фитилецкий теперь его тянет на тросе. А он на тросе ездит, без картера. Вот такой наш финальный вечер. Хохол летит по бездорожью, а Масикян на тросе, а мы за ним.